Наш самолет выполняет рейс по маршруту Москва-Симферополь. В Крым летим. Какая же там красота и романтика. А я домой. И я домой. Медицинский полис уже получили? А как же, подал заявление по месту жительства и получил. А я собираюсь. Каждый гражданин Российской Федерации имеет право получить полис обязательного медицинского страхования, гарантирующий бесплатную медицинскую помощь во всех регионах России.